Добрый день, друзья! Наш марафон сегодня уже заканчивается. И сегодня у нас последний урок по сторисам. Что такое сторис? Сторис – это важный аспект продвижения вашего Инстаграма. Я воспринимаю сторис это как что-то интересное, это как творчество, это как фантазия. И в то же время сторис это такая площадка, которая на сегодняшний момент очень динамично развивается. И вот как есть такое слово залипают, вот люди залипают конкретно вот сейчас на сторисе. Потому что время идет, все меняется, все движется, и сейчас уже люди настолько обленились, честно говоря, что они не хотят читать посты наши, не хотят читать длинные тексты, а сторис они листают, смотрят с удовольствием, возвращаются, рекомендуют кому-то, пересылают и отвечают на наши какие-то реакции. Итак, давайте разбираться, какие же бывают сторисы. Сторисы бывают личные, продающие и вовлекающие. К личным сторисам мы можем отнести видео, когда вы снимаете что-то о себе. Например, мой день. Как я провожу воскресный день. Здесь фото или видео, как я встала, о чем я думаю. Здесь вот я сделала себе масочку, порекомендовала людям, какую маску, какая маска мне подходит. Вот здесь вот я спросила совета, а мне оставить мою челку или, может быть, обрезать? Как вы думаете? А стоит ли мне поменять цвет волос? Что вы мне подскажете? А может мне в рыжий перекраситься? То есть вот такие вот сторис личного характера. Или какие-то обсуждения или какие-то достижения. Вот вы научились вязать, и вы радуетесь своему успеху, и это показываете. Смотрите, я научилась вязать, вот мой результат. Там, я научилась делать сайт-визитки, я вышла в сторис, об этом рассказала. То есть это какие-то личные моменты. Может быть, я занялась похудением, может быть, я занялась танцами. Это что-то такое, через личные такие сторисы человек больше узнает обо мне. Продающие сторисы. Продающие, они больше популярны тогда, когда мы хотим рассказать о нашем бизнесе. Это всевозможные акции, которые проходят в наших компаниях, это всевозможные скидки, подарки, мероприятия, которые мы освещаем. Особенно если эти мероприятия яркие, такие насыщенные, бросаются в глаза, людям интересно, где же это вы были, что это у вас происходит. Это реклама, какие-то чеки, ваши достижения, какие-то прямые эфиры, которые вы проводите с той целью, чтобы зарегистрировать людей в свою компанию. И вовлекающие – это развлекающие, вовлекающие сторисы, где мы даем всякие полезные рецепты, где мы проводим всевозможные викторины, розыгрыши или ответы на вопросы, или задаем какие-то загадки и как бы вовлекаем свою аудиторию все больше вот в этот разговор. Или проводим какие-то розыгрыши, или пишем гороскопы. Ну и вот сейчас я покажу некоторые примеры, мы их рассмотрим, как я использую всевозможные уже готовые какие-то креативы и что я с ними делаю для того, чтобы все-таки они были моими личными хотя бы немножко. Вот такой вот креатив очень пользовался спросом перед Новым годом. Например, у всех были какие-то акции. Вот такого Деда Мороза вы можете использовать, но здесь вот написать свой текст, куда вы людей зовете, какое мероприятие будет проходить там-то и там-то, или какой розыгрыш, или какой подарок ожидает ваших клиентов. Вот есть вот такие всевозможные макеты, которые движутся, и они таким образом привлекают к себе внимание. И здесь можно написать все, что угодно. Вот макеты такие разные, уже готовые. Здесь я могу написать условия акции, или, например, у нас марафон с такого-то числа начинается, здесь я пишу анонс, здесь я пишу время или пишу стоимость. Вот такими креативами тоже я пользуюсь, вот такими вот движущимися. Интересные, и самим заморачиваться не нужно, взял и готовым попользовался. Так, вот такой вот креатив. Только здесь вот я люблю еще что-то добавлять свое. Возможно, на снегу что-то можно написать. Или
ну, какие-то ручки, ножки приделать часиком или на обуви смайлик нарисовать. И это будет интересно смотреть, и все-таки это будет немножко и ваше, а не только те общие картинки, которые предлагает интернет. Ими нельзя употреблять, потому что рассылают эти картинки же не только вы, а еще кто-то, и потому Инстаграм это рассматривает как спам. Добавляйте что-то свое, креативьте, как-то изменяйте, что-то пишите для того, чтобы они были все-таки вашими уникальными. Вот такую вот ромашку я нашла в интернете и придумала, что вот я напишу сюда всю свою команду, все свои фамилии и оставлю одно местечко для того, чтобы пригласить еще кого-то. И написала такой креатив. Моя дружная команда, есть место и для тебя. И понятно, что через этот креатив я людей зову в свою команду. То есть на сегодняшний день, если я напишу, что «О, моя компания самая лучшая, я жду тебя в свою команду, осталось 3 места», это уже не актуально. А когда вы вот так вот подойдете творчески, человек и так не дурак, он поймет, что вот здесь вот место может быть оставлено для него и спросит у вас, а как же туда попасть. Вот такие всякие загадочные фотографии тоже привлекают внимание, потому что всегда задаешь вопрос, а почему она закрыла лицо? А почему именно розы у нее? А что она скрывает от нас? И вот здесь вы уже можете любой текст внизу писать, и как бы человек все равно его прочитает, потому что цепляющая сама картинка. Вот такие вот человечки гуляют по интернету. Мне почему-то они очень нравятся, и я всегда с удовольствием создаю какие-то тексты с этими человечками. И когда вы используете всевозможные стрелочки, они тоже говорят о том, что человек должен проявить какую-то реакцию, куда-то перейти, что-то посмотреть, что-то узнать. Стрелочки показываем. Ну, вот для четверга я выбрала вот такой вот креатив. Такая девушка очень довольная, с деньгами. Здесь, естественно, нужно еще ее дорабатывать. Что мы имеем в виду, или куда мы зовем, или за что получены деньги, и почему именно по четвергам. Креативить можно сколько угодно. Вот такой вот креатив нашла я в интернете. Готовь телегу зимой. И уже на эту тему я попыталась сделать свое предложение. А летом будем отдыхать все вместе. Интересно, интересно, когда лето сколотить капитал. И когда мы выставляем такие таблички «да», «нет», или спрашиваем совета, посоветуйте что-то, или напишите, спросите у меня что-то, всегда мы заставляем нашего клиента делать какую-то реакцию. Эту любую реакцию очень поощряет Инстаграм, и потому он видит, что ваши сторисы интересные и начинает дальше их продвигать. Вот сейчас мы немножко еще и коснемся навигации. Что же со сторисами, что идет в плюс для продвижения нашего аккаунта в Инстаграм, а что идет в минус? Вот, например, вот такой вот креатив, сам по себе он не несет никакой такой особой информации, просто мы видим, что это рабочий стол, компьютер, ну, как обычно у всех деловых людей, да. Но если вы сюда добавите свой текст и таким образом позовете людей куда-то или что-то им новое расскажете или дадите свою ценность, то этот креатив приобретает совсем другой вид. Вот. Если вы выставляете какие-то чеки, и вы только пришли в компанию, и ваш чек еще маленький, то есть как бы небольшой, то вы обязательно должны указать, за какой промежуток времени эти деньги вы заработали. Вы должны написать, что это на старте, если это маленькие деньги, или прошло всего лишь 5 дней, и вот я заработала уже столько, чтобы для людей было более понятно. И, конечно, призывы, обязательно призывы. Не тормози, если есть мечта, присоединяйся. Переходи по ссылке, куда конкретно вы направляете человека. Или напиши мне в директ. Или напиши мне под сторисом «хочу», или переходи по ссылке в шапке профиля, получишь там информацию, да, или сделай репост этого сториса, там еще для чего-то, правильно? И таким образом вы будете заставлять людей двигать ваш Инстаграм. Автопрограмма компании Bitline.
позволяет вам Вот сегодня при минимальных вложениях за несколько месяцев работы получить новенький автомобиль с салона и на сдачу квартиру в подарок. Подробная информация по ссылке. Вот. То есть снимать такие видео коротенькие очень нужно и полезно. Во-первых, вы будете разбавлять свои сторисы. Кстати, сторисов не выставляйте много. 5 вполне достаточно для развивающегося аккаунта, потому что когда выставляют много, ну 10, и людям это перенасыщение уже не начинает не нравиться, они начинают перелистывать уже эти сторисы, переходить на какие-то другие, и потому вы уходите в минус. Вот, например, вот этот вот стопроцентный плюсовый сторис – это гороскопы. Он относится к разряду вовлекающих, и все мы любим гороскопы. И что мы делаем, когда мы хотим прочитать гороскоп? Мы нажимаем на этот сторис пальчиком и задерживаем его. Вот это действие как раз идет в плюс. Инстаграм видит, что это нравится, эта информация нравится вашим читателям, и потому продвигает вас дальше. Я прочитала о себе, порадовалась, стала листать сторис дальше. Но потом вспомнила, стоп, мне же нужно еще про мужа прочитать, что о нем пишут, какой у него гороскоп. Я начинаю возвращаться, опять к этому сторис, опять зажимаю пальчиком. Инстаграм прослеживает все эти действия, и вот этот вот возврат к сторису, он тоже идет вам в плюс, в движении. Вот, так что пользуйтесь вот такими вот. Когда у вас проходит какая-то акция, какое-то мероприятие, обязательно вы снимаете свое фото, оно больше привлечет внимание, чем какое-то другое, и, конечно, вы об этом информируете. И лучше всего, конечно, будет правильно, если мы сюда еще напишем хэштеги. До 10 хэштегов можно писать на сторис, и прятать их. Как прятать хэштеги, я вам расскажу, где это все посмотреть. А как правильно их прописать, я в чат с полезняшками сбрасывала видео, как пользоваться хэштегами, для того, чтобы они привлекали вам подписчиков. И вот я сделала анализ по последним своим сторис и увидела, и по последним своим постам, и увидела, что половину людей на мой аккаунт приходят именно через правильно прописанные хэштеги. Внимательно посмотрите еще видео про хэштеги, не поленитесь разобраться в этом, и вы будете получать новых подписчиков и новых клиентов в ваш бизнес. И здесь вот нужно было обязательно, не знаю, Оля указала или нет, указать геолокацию, потому что они приглашают на фотозону, на съемки, на макияж, и естественно, что это только наш город, Николаев. И здесь нужно было обязательно указать геолокацию Николаев и скрыть это вот так вот, это слово заводится вот за поля, и оно скрывается, но оно работает в сторисе, хоть и скрытый хэштег. Вот такие вот очень интересные развлекающие игры, тоже нравятся людям, когда здесь получается аж 2 взаимодействия с вашей аудиторией. Первое, нужно выбрать, какая картинка вам нравится, и поставить цифру внизу. И вторая, это тогда, когда вам в директ напишут ответ, что обозначает там единичка, двоечка или троечка. Вот такие взаимодействия тоже идут в плюс. Если вы посетили какое-то мероприятие, хотите поделиться с людьми вашими впечатлениями, вашими эмоциями, то, конечно, обязательно вы должны снять это коротенькое видео или фото и рассказать людям, где это происходит, что это происходит, и обязательно написать здесь скрытые хэштеги. Ну, вот такие вот тоже популярные, и вот здесь вот очень хорошо придумано, потому что, смотрите, зимой в Египте, а вы хотели бы там? Для очень многих это проблема, они не могут вынести наши зимы, и потому очень хочется отдыхать и всю зиму проводить в теплых краях. Вот именно об этой проблеме говорит вот наша Виолетта. И она попадает именно в точку. Любой человек, который сейчас хотел бы отдыхать в Египте, конечно, нажмет «да». И таким образом вот проявит вот такой вот, сделает такую реакцию плюс. Ну и вот замечательный вот такой вот друг, за которым я все время наблюдаю.
И Таня Бруй написала здесь интересные такие строчки. Кому нужен айтишник в команду, пишите в личку. Когда у нас есть животные какие-то, всегда это людям интересно, всегда это забавно. Ну, у людей сразу появляются положительные эмоции, смех, улыбка, доброта, и потому им нравятся вот такие вот сторисы. Они на них положительно реагируют. Ну вот такой вот может быть сторис, куда я иду, выберите. Это опять же действие, опять же реакция. Вот сторис, целая история. Это наша Наталья с нашей командой, она объявила марафон, и за ней наблюдает очень много людей. Изначально человек объявил об этой акции, сказал, вот с сегодняшнего дня я берусь за себя, у меня марафон похудения, я сейчас перехожу на здоровый образ жизни. Кто со мной, присоединяйтесь. Кто не со мной, наблюдайте за мной. Я каждый день буду выкладывать сторис и рассказывать о своих результатах. И действительно, каждый день она выкладывает сторис и рассказывает, насколько она похудела, как она себя чувствует, какая замечательная погода и природа, какой заряд бодрости и энергии она получила. И люди, очень большое количество, за нею наблюдают, и даже кого-то она мотивирует точно так же подняться и сделать все то же самое. И люди это смотрят как сериал. Вот. Если вы какое-то выставляете объявление, то тоже обязательно нужно ставить какие-то стрелочки яркие, чтобы люди понимали, что им нужно где-то куда-то перейти и в чем-то поучаствовать. Ну вот здесь вот у Татьяны нашей был такой вопрос. Так сколько мы с тобой сегодня будем зарабатывать? И вот здесь она просит человека написать, сколько он хотел бы заработать. Человек написал, например, $3000, да? Она увидела это в своем сторисе и написала в директ этому человеку, как он с помощью ее компании сможет заработать $3000. Вариант? Вариант. И сработает как раз сторис. Когда у вас есть какое-то мероприятие, то, естественно, должно быть видео или фото, которое это все показывает. Вот этот аспект я люблю особенно. Почему? Потому что в основном у нас какие видео? Мы о своем бизнесе пишем, мы пишем об успешном успехе, мы показываем какие-то прямые эфиры. Но очень ценится, когда человек что-то умеет делать своими руками, вот именно творчество. Вот среди моих подписчиков есть люди, которые очень любят цветы. И они не реагируют, когда я пишу пост о бизнесе. Они не реагируют, когда я пишу пост, например, о поездках, о путешествиях. Они не реагируют, когда я приглашаю на марафон для Инстаграм. Но как только приходит весна, лето, и у меня на балконе зацветают цветы, целая оранжерея, я выставляю эти сторисы, эти посты, все, просыпается моя вот эта вот категория цветочников, и сразу включаются в беседу, добавляют движение в мой Инстаграм, и опять начинается на это движение, приходят другие люди. Так что все свое творчество обязательно нужно показывать в сторисах, это большой плюс. Дальше, вот здесь вот креатив тоже интересно, его сделали из двух картинок, вот на одну картинку поместили вторую картинку, это через специальную программу, и получился 3D-эффект, ну и, конечно, здесь написали. Что еще интересно, если у вас 10 тысяч подписчиков, то вы сюда можете поставить еще свайп, свайпай вверх, и ты сразу перейдешь на ссылку, в которой получишь дополнительную информацию. Если у вас нету 10 тысяч подписчиков, что делать в таком случае? В таком случае вы здесь пишете «Переходи по ссылке в шапке профиля и узнаешь подробности». Или «Подробности в ссылке в шапке профиля», по ссылке в шапке профиля. То есть вы должны направить человека туда, где он узнает эти подробности. Или вы сняли видео в IGTV, в креативе вы написали «Переходи в IGTV и смотри подробную информацию». Можно еще так. Ну, конечно, если у вас есть какие-то чеки, то это всегда приятно. И тем людям, которые вот в вашей команде достигли какого-то результата, и вам. И это, естественно, эти все результаты привлекают к нам и новых подписчиков, и новых клиентов, и новых партнеров. Ну и когда мы пользуемся тем, что есть в самом Инстаграме, всякими
смайликами, эмодзи, то наши креативы получаются более интересными, мультяшными, более привлекательными. Вот если бы не было вот этой вот мордочки, то чашка была бы обычной. Но так как вот я взяла, скреативила, и еще и двигается эта картинка, вот, она привлекает к себе внимание, и, естественно, я уже под этот шумок пишу какие-то свои предложения. И всегда привлекают еще картинки такие, которые мы можем найти в интернете, какие-то яркие, какие-то загадочные, как я вот уже говорила, да, вот, казалось бы, красивая, по идее, девушка должна стоять, но у нее нету головы, одни цветы. Вот что сюда написать, да? Ну, не знаю, плавится мозг, или там взрывается мозг цветами, или еще чем-то. То есть здесь можно написать все, что угодно. Ну, например, зацепить такую тему, легко ли сейчас женщинам? Вот впереди праздники, у женщины просто проблемы эти выносят мозг, потому что нужно купить подарки, нужно накрыть стол к 8 марта, нужно купить себе новое платье, нужно купить себе новые туфли. Где брать деньги? Проблема, плавится мозг, плавится. Что делать? Узнайте, как я вам помогу справиться с этой проблемой. Стрелочка вниз, переходите. Или в шапку профиля, или мы переходим в директ, я вам помогаю, или мы переходим на пост и узнаете подробно, или мы переходим в IGTV, и там есть решение ваших проблем. То есть, понимаете, оно срабатывает как вороночка. Ну и вот такие яркие какие-то скрытые фото, которые однозначно к себе привлекают внимание, и вы здесь тоже пишете текст. Вот такие интересные какие-то моменты, которые не все люди видели. Вот какая прелесть, да? И каждый поставит большой плюсик, большой палец или там огонь, что это нравится, потому что это колибри, самые маленькие птички, и вот как они пьют воду. Где это я все беру? Вот элементарно, здесь не видно, вот, если я нажму вот сейчас, сюда, сейчас я попаду на целый канал, где этого добра будет очень много. Точно так же готовые всякие сторисы я ищу там же, в телеграм-чатах. Вот такие готовые есть, которые можем подобрать под себя. И вот если взять какие-то развлекающие игры и моменты, то здесь вот такая вот есть игра. Найдите бобовое зернышко, которое хочет быть камешком. Вот. И человек что должен сделать? Опять же, задержать этот сторис для того, чтобы найти это зернышко. Вот оно. И вот такое же задание, найти пуговицу. То нужно придержать сторис, и вот эта пуговица, и найти пуговицу. Человек, ну, как бы проверяет себя, сможет он найти или не сможет, но он делает какое-то вот целевое действие. Хорошо. Дальше. Ну, примеры мы какие-то рассмотрели. Лучше всего, когда вы делаете свои личные креативы, когда вы умеете их делать. Для этого существует куча сервисов, где можно креативить очень красиво, сделать свои цепляющие сторисы. И вот один из таких сервисов я хочу вам порекомендовать. Опять же, у нас на платформе, обучающем сервисе Просто Гейм, есть курсы. Вот сейчас я вам покажу. Вот курсы. Библиотека креативных видео. Пожалуйста, открываем библиотеку. И здесь мы можем креативить. Здесь нас пошагово учат, как делать именно креативные видео, свои личные. Ну вот, например, возьмем переодевание. И сейчас мы посмотрим просто результат. Привет, друзья, меня зовут Эля, и я рада вас приветствовать на первом уроке по созданию эффективных видео для сторис. Мы разберем с вами тренды, эффекты, переходы. Ваши сторис уже не будут прежними. Ваши видео будут досматривать до конца и будут очень интересными. Все будут удивляться: вау, как ты это сделал или сделала. Что вам потребуется? Только телефон и желание творить. Ведь креативными людьми не рождаются, креативными людьми становятся. Итак, друзья, поехали!
Так, а вот у нас блюдо за 1 минуту. Привет, друзья! И сейчас я покажу, как делают видео продуктов, салаты, быстрые, с разными переходами. Я вам сейчас показываю идеи, а дальше можно самим креативить, можно любые салаты так делать, любые окрошки, то есть, ну, быстро и очень интересно. Что То есть здесь есть описание подробное, как это сделать. Я вам показываю уже результат, описание подробное вот как раз есть в этих видео. Так, здесь у нас эффект призрак. Всем привет, мы продолжаем снимать наши ролики. И сейчас я вот снимаю уже в пижаме, уже приготовила следующий ролик. То есть сценарий такой. Там будет такая мамочка, которую отпустили подругу на 3 часа. И она моментально быстро собралась. Начинаем сначала снимать. Я вот можно сделать и с машиной, и с чем угодно. То есть, ну, вот если посмотреть заново ролик. Вот такой эффект, что человек быстро переоделся, ну, зашел сквозь дверь. Интересно, интересно. Вот здесь вот как раз вы узнаете, как это делать. Так, сейчас вот здесь у нас переход через телефон еще. Посмотрим. Сейчас я вам покажу, как создавать видео с переходами, движения, но нам понадобится на этот раз 2 телефона. Один телефон у меня стоит на штативе, а второй телефон я держу в руках. Как снимаю видео. В принципе, и все. Все будем делать. Так, и здесь она рассказывает, как она это делает. Ну, сейчас еще галактику посмотрим. Сейчас, минуту. Так, галактика. Посмотрим, что здесь у нас. Новое видео, и я в таком красивом зеленом костюмчике. Сейчас мы будем снимать, как я танцую. На монтаже изменим цвет зеленого на какой-нибудь галактический или какой-нибудь блестящий, например. Поехали танцевать. Вот что Вот такие интересные вещи есть на платформе Просто Гейм, на нашем обучающем сервисе. Помимо этого есть Инстаграм от А до Я на русском языке, есть Инстаграм от А до Я на английском языке, обработка фотографий. И здесь еще вот сторис, которые цепляют. Здесь вообще очень-очень подробно именно для чайников. Это как раз по теме нашего марафона. Элементарно, как сделать коллаж. Какие инструменты предоставляет сам Инстаграм, что такое инструмент рисунок. Здесь много всего и показывают все пошагово, все интерактивные стикеры, как ими пользоваться. Вот все, что я вам не рассказала, и все, что есть в самом Инстаграм, как этим всем пользоваться. Что здесь за тема еще? Стикеры, сторисы, которые цепляют, идеи для репостов, приложения всевозможные для видео, ресурсы для вдохновения, шаблоны для сторис. То есть здесь есть абсолютно все. Я приглашаю вас на наш обучающий сервис для того, чтобы вы максимально получили нужную информацию и сделали вашу страничку цепляющие, привлекающие благодаря сторисам. Хорошо, дальше. Помимо сторис, сейчас я еще посмотрю, все ли я вам сказала. Вот, еще что. Как продвигать свой аккаунт через сторисы? Можно сделать взаимный пиар с тем человеком, которого вы хорошо знаете, но чтобы его деятельность
не была похожей на вашу. Например, у меня есть девушка Юля, которая занимается творчеством. Она вяжет игрушки, шьет игрушки, собирает бусы, делает сухофрукты. Очень интересный такой разноплановый человек, рисует картины, и у нее аудитория просто залипает на все это ее творчество. А у меня вот другое направление, это сетевые компании, мои любимые, которые я развиваю, это полезности, которые даю людям через марафоны, которые провожу. И потому мы с Юлей делаем взаимный пиар. Я в сторисе рекламирую ее направление, она в сторисе у себя рекламирует мое направление. Или точно так же можно делать и нужно с постами. Вы пост написали и тут же его подняли в сторис через самолетик и сообщили людям о том, что у вас новый пост. И точно так же вы можете выставлять посты других людей для того, чтобы делать взаимный пиар. Если вы делаете взаимный пиар и продвижение своего инстаграма через блогеров, то в любом случае вы не должны блогеру давать готовый креатив, готовый какой-то текст. Блогер сам должен обыграть ваше предложение так, чтобы его публика пошла на ваше предложение. Потому что его публика и его подписчики привыкают именно к его жестам, к его улыбке, к его мимике, к его словам. И когда вы попросили блогера разрекламировать вот этот вот телефон, он должен сам придумать, как он это сделает и сам сделать, потому что мы ему за это платим деньги. Следующий момент. Когда вы все время снимаете говорящую голову, вот как я сейчас, то есть ленитесь сделать какой-то креатив, или не хочется вам писать, просто у вас говорящая все время голова, это тоже не совсем интересно. Нужно все это чередовать. И следующее еще. Учтите то, что когда вы что-то рассказываете, и люди в это время, а это ночное время, и люди не хотят шуметь, они ваше видео не смогут прослушать. Обязательно на своем видео вы должны писать титры, о чем вы говорите, куда вы зовете, что вы предлагаете, чтобы человеку, который листает ночью сторис, было понятно смысл вашего видео, даже без просмотров. Следующий момент. Не участвуйте в гивах, потому что гивы – это специальные накрутки, привлечение людей. В основном это люди, бездельники, которые сидят без работы, ну, не то что без занятия, без какого-то. Они участвуют во всех гивах, получают где-то подарки, где-то выплаты, и как только заканчивается какая-то акция, они рассеиваются, они начинают от вас отписываться. И потому Инстаграм начинает откручивать это назад. И очень долго потом вы можете простоять в бане, попасть в бан за то, что у вас идут сильные отписки. Если вы хотите разыграть какой-то приз или придумать свою какую-то акцию от себя, пожалуйста, это приветствуется. Этим самым вы немножко оживите свой чат, своих подписчиков, своих знакомых, своих подруг, своих партнеров и таким образом устроите движение на своего аккаунта в Инстаграм. Еще, значит, я сказала, да, что не больше 5 сторис желательно выкладывать, и желательно, чтобы вы их выкладывали утром, в обед и вечером. Для этого вы заранее себе в галерею накидываете картинки из интернета, фотографии свои личные, видео какие-то коротенькие, весь материал, которым вы будете пользоваться. Вот я когда хожу по другим чатам в телеграм-каналах, я смотрю какую-то картинку, которая мне может пригодиться, я сразу кидаю это все в галерею. Как только мне нужно сделать сторис какой-то, я раз в галерее быстро достаю, и буквально у меня эти 5 сторис делаются за 5 минут, очень быстро. Но есть на нашей платформе просто гейм еще автопостинг. Это такая программа, куда вы забиваете все, загружаете все
свои сторисы, и это задаете режим, когда, через какое время нужно их показать, и эта программа сама вместо вас показывает ваши сторисы в нужное время. Тоже можете пользоваться. Так, и еще что я хотела показать, сейчас минуту. Пока я буду искать, буду вам рассказывать. Когда вы... Сейчас, минуту. Все, нашла. Когда вы работаете со сторисами, обязательно смотрите на статистику, что говорит ваша статистика, и анализируйте. Сейчас минуту дойдем до того момента, что я хотела показать. Так, вечные сторисы еще у нас есть. Ну, давайте с вечных сторис еще договорим, вечные сторисы, да? Это мы о сторисах поговорили. Теперь поговорим о вечных сторисах. Вот эти вот кружочки, это называется вечные сторисы. Почему они вечные? Потому что здесь сохранять можно все сторисы, которые вы показывали вот вверху. Сторис держится только сутки, и потом он пропадает. А если вы в своем сторисе рассказываете о бизнесе, то лучше всего вот сюда его поместить под кружочек бизнес. Если в этом сторисе рассказываете про себя или про то, что вы чему-то научились, вы помещаете сюда. Если вы продаете какой-то продукт или услугу, вы помещаете в этот сторис. Если вы куда-то поехали путешествовать, то сюда. И когда человек приходит знакомиться с вами, он начинает листать вот эти вот сторисы и узнает о вас все, чем вы занимаетесь, какие у вас результаты, чему вы новому учитесь, где вы путешествуете, где вы отдыхаете. Вот дальше у меня там еще семья, с семьей знакомятся, дальше мои хобби, про хобби мое узнают. Вот это называется вечные сторисы. Вы можете креативы использовать уже готовые. Так, минуту, где у меня были готовые креативы. Вот такие вот готовые креативы. Заходите на всевозможные чаты, и этих будет кружочков. У вас целая куча. Выбираете по тематике, которые вам нужны, и можете даже делать свои личные. Это легко и просто, сложного здесь абсолютно ничего нету. Вот такие вот еще, если кто-то выбирает вот такую вот стилистику. Но желательно, чтобы стиль и цвет ваших вечных сторис совпадали с цветом и стилем вашей фотографии на аватаре, и тогда будет очень все здорово видно. Так. И про статистику я, наверное, еще успеваю сказать. Смотрим, когда вы разместили сторисы, вот 5 сторисов вы разместили, вы обязательно смотрите на статистику. Увеличивается ли количество людей, которые смотрят ваши сторисы? Если увеличивается, значит, эти сторисы людям интересны. Значит, у вас идет рост подписчиков и рост интереса. Вот, например, вот по этому сторису я посмотрела, что посмотрели в первые полдня 49 человек. Я начинаю листать этот список и смотрю, что совсем чужие люди зашли сюда ко мне, им что-то вот было здесь интересно, они здесь задержались. И вот здесь вот я начинаю уже с людьми коммуницировать. Я могу зайти к ним на страничку, посмотреть, что это за человек. И если он потенциальный мой партнер, я могу пройти по его ленте, поставить лайки, комментарии, таким образом привлечь еще раз внимание к себе, потом, чтобы коммуницировать, продолжать дальше. Следующий момент. Вот здесь вот есть 3 полосочки. Нажимаем 3 полосочки и переходим в статистику. Нажимаем статистику и начинаем анализировать. Здесь выходят наши
все сторисы за 14 дней, и вы начинаете наблюдать, какие сторисы людям нравятся, на какое предложение они больше идут, что в первую очередь нужно транслировать. И вот когда я смотрю на эту статистику, вот открыла ее вчера, да, я как-то была удивлена. Почему? Потому что я думала, что я слишком много в сторисе размещаю своего бизнеса. Вот предложение о бизнесе, наверное, думала, это уже слишком. Надо бы посмотреть в статистику. Но когда я посмотрела в статистику, смотрите, пост с моим чеком, который я как сериал выкладываю, с самого маленького первого чека, я выкладываю как сериал, вот. Люди наблюдают именно за этими чеками, именно за этими сторис, и больше всего интереса именно здесь. Потом, что людей интересует? Интересует, как заказать карту и получить за это деньги. То есть мое коммерческое предложение их тоже интересует. О том, что на третьем месте стоит, яркая фотография, вот. Это какое-то событие. Людям интересно, что это за событие, почему девушки красятся. И такое яркое праздничное настроение, что за праздник. Вот здесь тоже получила очень хорошие отклики. Ну и дальше вот шло видео, потом вот я, вот как раз вот это вот был взаимный пиар, когда я пиарила мебель, производство мебели своего друга. Ну и печенушки, это такие вкусняшки, тоже их все любят и в основном тоже обращают внимание на все рецепты, записывают, сохраняют себе тоже, это тоже выставляйте, только не злоупотребляйте, постоянно должна быть какая-то динамика для того, чтобы не надоедать своим подписчикам, чтобы им все время было интересно за вами наблюдать. Вот такие вот рекомендации. Так что статистикой пользуйтесь обязательно и заглядывайте туда почаще. Вообще очень хорошо, когда вы сторис выстраиваете как воронку. Воронка это что такое? Это вот такая вот вещь, которая ведет людей куда? К вашему предложению. Например, вы в бизнес приглашаете человека, да? Вы должны выстроить свои сторис так, чтобы человек попал к вам в бизнес. Или вот, например, мы проводим марафон по Инстаграм для чайников часто, вот уже там 8 марафонов мы провели. И для того, чтобы привлечь людей на марафон, можно сделать вот такого плана воронку. Например, вы делаете 5 фотографий. Первая фотография, такой черно-белый тон, видно, что у человека какая-то проблема, и сидит человек такой задумчивый, вот вы себя снимаете. Вот вы сделали вот такую вот фотографию и пишете, что не знаю, как развивать Инстаграм, не знаю, как упаковать шапку профиля, не знаю, что мне делать. Все, то есть проблема, да, что не упакован Инстаграм, и я не знаю, как писать текст, я не знаю, как люди вообще с этим справляются. То есть такое описание этой фотографии. Вторая фотография – это когда мы раздуваем эту проблему еще больше. Мы вот такую фотографию можем сделать, вот так вот, руки развел человек и не знает, кто поможет, кто подскажет, куда бежать, обучения много, не знаю, за что хвататься, а я еще такой чайник, что вообще не пойму, даже если видео посмотрю. Вот, там третья фотография, это может быть вот такая вот, вот так вот, чтобы видно был телефон, что вы нашли решение вопроса. Марафон, приглашают на марафон, и вы прописываете под фотографией, что приглашают на марафон. И уже третье фото, оно уже красочное, красивое. Вы сидите с ноутбуком в руках, в кресле, да, и у вас уже все в порядке с вашим Инстаграм, и вы пишете про то, что у вас подписчики добавляются, и что у вас красиво все оформлено, и что вы научились креативы делать, все. И пятое фото, какое-то такое, вот такое, или еще какое-то, или видео, вы зовете людей на свой марафон, то есть призыв, приходи и ты, если у тебя такие же проблемы, приходи, записывайся на марафон, если хочешь такой же результат. То есть, понимаете, вот таким вот образом, выставив все 5 фотографий,
вы сделаете воронку, которая приведет посетителей именно туда, куда вы их зовете. Ну вот, дорогие мои, я поделилась своими секретами, поделилась общей информацией. И ваше домашнее задание. Каждый день выкладывать по 5 сторис. И так как у нас марафон сегодня включает еще одну тему прямые эфиры, значит, вам задание научиться снимать коротенькие видео о себе и с вашими кураторами договориться на этой неделе провести по одному прямому эфиру. Мои кураторы, мои партнеры, они уже умеют проводить прямые эфиры и научат вас. И особенно это нужно сделать сейчас, именно тогда, когда вы не умеете, именно тогда, когда вы боитесь, именно тогда, когда вы не знаете, что сказать. Другого времени у вас не будет. Вот в рамках марафона мы вас научим это делать. Ваша задача созвониться со своим куратором, договориться, в какой день, в какое время вы выйдете в прямой эфир, и целую неделю мы еще с вами работаем. А для тех, кто купил пакет за $12,5 на нашей платформе обучающей просто ГИМ, мы продолжаем работать дальше. Мы будем делать автоматизацию нашего Инстаграма для того, чтобы нам легче было его вести, и будем потихоньку раскручивать и свой аккаунт, и свой личный бренд, и подключать чуть позже, еще и подключим рекламу. Всем желаю хорошего настроения, хороших партнеров в бизнес. И очень хочу, чтобы мои знания и моя наработанная практика, и моя информация, которую я вам дала на всех 3 школах, помогла вам достичь вашей цели. Следующий марафон будет скоро. Приводите своих партнеров, приводите своих друзей. Мы с радостью поможем всем.